Спорткомплекс «Гольфстрим» для большинства манчегорцев – любимое место для занятий спортом. Здесь и взрослые, и дети могут выбрать себе занятия по душе. Ну, как, как правило, на первом месте у нас это дети. Это мы детей ждем в секциях по обучению плаванию и в спортивной секции в зале по обучению бадминтону. Это что касается деток. Что касается взрослых, мы рады их видеть на голубых дорожках нашего бассейна и также в спортивных залах. Тренажерный зал и спортивный зал, игровые виды спорта. Это баскетбол, волейбол, бадминтон, теннис большой, футзал. Каждое лето в спорткомплексе планово выполняются профилактические и ремонтные работы для того, чтобы обеспечить посетителям комфорт и безопасность. Вот и в этом году спорткомплекс встречает новый сезон в обновленном виде. В этом году, конечно, мы летом делаем генеральную уборку чаши бассейнов, спускаем их, моем, подготавливаем к будущему сезону, делаем запуск, фильтруем воду и, так скажем, ждем гостей позаботились в спорткомплексе и об освещении бассейна. Для более комфортного пребывания посетители поменяли лампы. Есть перемены и в спортивном зале. В спортивном зале мы, как всегда, делаем это обработка пола, мастичим пол. И в этом году были восстановлены линии заново разметок – волейбол, баскетбол. И немножко изменили разметку баскетбола по новым стандартам. Она теперь уже не по трапеции, а прямоугольная. В спорткомплекс приходят разные люди, каждый со своей целью. Кто-то посещает занятия в свободной форме, занимается самостоятельно, а кому-то важен результат и присутствие рядом профессионалов. Тренеры и инструкторы в гольфстриме квалифицированные. У нас есть один тренер, это тренер фитнеса аэробики Екатерина Закоптелкова и пять тренеров в бассейне. Из них один тренер именно на группе с грудничками и четыре тренера просто с детками. Большое количество секций для взрослых и детей, коллектив профессионалов, приятная располагающая к занятиям обстановка. Все это ждет посетителей в спортивном комплексе «Гольфстрим». Спортивный комплекс открыл новый спортивный сезон. Мы ждем всех любителей спорта, активного образа жизни в бассейнах нашего комплекса и на спортивных площадках.